Привет! Вы находитесь на канале Больше чем нужно, и сегодня мы будем делать камин. Для этого нам надо, в данном случае у меня 4 блока пенопласта метр на 50. Вот. Потом я еще взяла один такой багетик для потолка, чтобы сделать нам красивый верх камина. Потом вы все видео дальше увидите. Потом нам еще понадобится ножик, отверточка и линейка. Отвертка нам нужна плоская. Так. Здесь ширина 5 миллиметров. Потом я вам покажу, для чего нам надо будет. Так, еще нам нужен будет карандаш. Вот, можно взять железную линейку. Желательно даже может железную взять, потому что потом мы будем нагревать вот эту отверточку, вот, и под линеечку ввести линию. То есть, естественно, лучше взять железную, вот. Кому удобно, кто-то может взять либо рулетку, либо тем, кому чем удобно пользоваться. Я беру одну часть пенопласта. Тут у нас получается 50 сантиметров, и я делю его ровно пополам, то есть по 25 сантиметров. И с этой стороны точно так же. Теперь берем, просто режем этот пенопласт. Берем ножик. Есть у нас две части. Теперь одна из этих частей будет верхушкой камина. Вот. Остальные части будут вот так вот. То есть нам надо еще перерезать один лист, чтобы получить такой же размер. Кстати, у меня вот такая линейка, с этой стороны тоненькая сторона, с этой потолще. Потолще, чтобы ее невозможно было порезать. Теперь у нас есть 4 таких части. Примерно вот так вот все. Так. Так. И так. Сейчас покажу. Но получается такая ситуация. У нас вот эти части, они идут длинненькие. Вот, и мне так не нравится. То есть я их буду сейчас подрезать. И делать у нас камин будет более квадратным, потому что так он получается более прямоугольным. Вот. Даже сделала таким лайфхаком. Вот. Приложу эту сюда вот. И проведу линию. Вот. Не знаю, видно вам нет. Я сделаю чуть-чуть выше. Здесь примерно линию. Вот. Сейчас закрою. Вот.
наверное, я сделаю еще чуть-чуть больше. Где-то, наверное, вот так вот. То есть вы смотрите на, ну, как вам больше нравится, потому что есть разная длина пенопласта, вот, и визуально сбоку немного видно. Кому-то более нравится прямоугольник, кому-то квадратник. Теперь я вот это уберу. Вот это тоже. И нам лучше вот это взять даже. А вот это пойдет наверх, ровненькое. Красиво. Такой получается у нас камин. Так вот у нас все примерно получается. Берем новую плиту. И сейчас у нас тут 50 сантиметров. Вот, и, грубо говоря, нам надо разделить ее на 3 части. Это будет наша боковушка камина. Как раз 3 части, 2 боковушки и верх. Вот, я буду отмечать по 16 сантиметров. Линолеум дома, паркет, короче, все что угодно, кроме ковра. Не делайте это, подкладывайте что-то под низ обязательно. Вот. Это нам уже может и понадобится, но пока я еще не придумала, надо ли оно вообще. Так, вот есть 3 одинаковые части у нас. Вот. И теперь примерно складываем наш камин. Так вот. Мы будем приклеивать не боком сюда вот так вот, а вот так вот. Сверху. И это заодно придаст немного больше толщины, вот, потому что нам ширина пенопласта не позволяет. Вот вы также можете выбирать свой же размер, который вам надо, камина. Вам не обязательно делать все точь-в-точь. Вот, но еще раз повторюсь. У меня плита 1,50 м. Вот, я одну плиту перерезала пополам, 2 плиты перерезала пополам, то есть ширина по 25 сантиметров, длина так и осталась 1 метра. Вот, это получается у меня как раз 25 на метр. Потом я взяла 2 по 25, вот примерно на глаз, как мне нравится. Я посмотрела, сколько мне отрезать надо было. Вот, получается, от этого метра я отрезала 33 сантиметра.
Вот, и получилась у меня такая маленькая деталька. Вот. Две детальки. Потом я взяла еще одну плиту 50 на метр и отметила по 16 сантиметров полосочки. У меня их получилось 3. И остался вот такой кусочек еще. Вот. 3 плиты, это как раз вот это. 1, 2 и 3. Так, в общем, у нас получается вот так вот. Теперь у нас осталась одна половинка вот на 25 и ширина метр. Это будет наверх. Вот так вот немного торчать получается. Сейчас вам покажу. То есть это получается вот так вот. Если это верх, ну чуть больше, потому что у нас еще толщина вот эта. Вот. И у нас будет еще, получается, сверху торчать такой бортик, вот, к которому мы потом будем приклеивать фриз. Тут дизайн такой красивый. Вот. Теперь вот это все убираем. Теперь беру у меня еще один последний лист. И отмеряю здесь 16 сантиметров. Это получается, эти 16 сантиметров, это будет внутри. Мы сделали здесь бортик на 16, и такой же, получается, внутри будет. Честно, вот эти все размеры у меня приходят чисто по ходу, как я хочу сделать, сколько надо отрезать, чтобы это было так или так. То есть, возможно, где-то что-то получится у меня не так, но это все реально. Я ничего не просчитывала заранее. То есть это будет нижняя часть камина, на которой будет ставиться сам камин. Теперь нам надо частично уже скрепить наш камин, чтобы знать точно, сколько отрезать чего. Вот. То есть, вот это я откладываю в другую сторону. Так, всем привет! Вот какая у меня ситуация. Ну вот уже даже вообще не держится. Вот это те 2 части, которые я приклеивала. Я приклеивала его, сейчас прокручу, вот таким клеем. То есть такой вы точно не покупайте. Вот. Я взяла другой, вот такой вот. Вот. Я когда-то такой покупала, еще была прозрачная бутылочка, и он назывался «Дракон». Мне сказали, что это тот же сам, просто другой производитель. Хотя, в принципе, по картинке, я думаю, в принципе, понятно. Тоже покупала его в Эпицентре. Такая бутылочка, по-моему, 25 гривен стоила. Потому что тут оно высохло, но оно осталось чисто вот как силикон. Вот. Оно снимается вот. Я просто утром, когда собиралась, я его просто отставила. Вот у меня одна часть просто отпала сразу же.
как будто она и не держалась, та вроде держалась. Вот, но когда я начала сейчас снимать вот видео, хотела положить на пол, она уже и вторая отвалилась. То есть тот клей точно не подходит. Вот. И сейчас пытаемся склеить все заново. И сейчас пробуем клеить вот таким вот. И теперь приклею вторую часть. Этот уже мой помощник мне вовсю помогает. Вот. Сразу скажу то, что вот этот клей если вы увидите прозрачную бутылочку тут с красной пимпочкой, вот, берите его, он, сразу говорю, он лучше, чем этот, потому что того не было, я взяла, который был, потому что я хочу это, скорее всего, сделать, вот, и либо вообще, если такого не найдете, берите тот, который вы знаете наверняка, который склеит. Потому что сначала один покупаешь, он может не подойти, второй, третий, это очень много идет расхода средств. И не факт, что эти клея потом вам еще могут понадобиться. И сейчас я попытаюсь его тоже сразу приклеить, чтобы не тратить время. Мой помощник, как всегда, помогает мне держать, да. Сейчас сделаю сразу насечки, чтобы его можно было обрезать. Вот. И даже, наверное, сразу его и обрежем.